хороший парень был. Ну, он не был создан для войны. Ну, есть вот, когда приходят люди, ты сразу видишь, да, этот способен воевать, а этот нет, как бы. Вот это его справедливость какая-то, ну, честность, она не для войны. И смотря на него, мне было тяжело, как бы, что, ну, я понимал, он недолго будет на этой войне. Он боролся, скажем, против этой системы, против всей России, да, ну, можно и так сказать, да, против русского мира, как бы. Я так думаю, что он против всего плохого боролся. У него была такая абсолютно вот никакой там, как этот, посередине. Либо белое, либо черное. Вот у него было все четко. И переубедить его было невозможно. У нас были такие поочередные подходы, каждый пытался его в чем-то переубедить, и каждый такой, ну, отходил от него, да, и всем говорил, да, что, ну, невозможно, это невозможно. И это у нас, ну, такие были дебаты постоянные. Ну, как боец он был хороший, да, он для себя понимал, что он не может иначе, он не может быть в стороне. Сейчас вот тяжелый же выбор. Либо ты сражаешься, либо ты равнодушно наблюдаешь. Либо ты там, не знаю, какие-то вот интриги среди хороших русских проводишь и все. А он вот хотел быть полезен, хотел сражаться против этой системы, против этой тьмы. Также его решение сражаться с оружием в руках, когда многие ему объясняли, что парень, ты мог бы принести гораздо больше, как медийная личность, как вот выступая там где-то в интернете или еще где-то, да, но он как бы решил, что он должен сражаться с оружием. Самое страшное не это, да, а самое страшное что-то, таких как Ильдар Дадин, это каждый второй там, если не 2/3, да, как бы. Это вот только мы увидели это медийное лицо, да, который человек вот такой светлый погиб, да, а там каждый второй такой, как бы. Они настолько как бы идейные, светлые, они настолько верят, да, что как бы добро победит зло, и идут сражаться. Они абсолютно не подготовлены к войне. Они, ну, как бы, если бы я был командиром, да, я бы их не брал в бой, потому что, ну, они не способны к этому. Они слишком добрые, они слишком честные, да, как бы. Но деваться некуда, как бы, это их выбор, и они идут туда. Но поэтому у меня была идея какого-то волонтерского корпуса там в Украине сделать или еще что-то, где они могли бы принести гораздо больше пользы, да, чем вот так вот просто гибнуть с оружием. Ну, это все тяжело, конечно. И сколько таких вот парней, да, которые никто их не знает. Они же от всех даже скрывают то, что они были, ну, они даже воюют в Украине. Как бы. Никто их родственники узнают только постфактум, что они погибли, сражаясь за Украину. Можно сказать, совершенно, ну, от нас, как бы. И это ужасно, как бы. И эти люди остаются даже безымянными порой, потому что даже родственники, как бы, ну, прячут то, что он был в Украине, потому что там они могут занимать какие-то должности, там государственные или еще что-то. И то, что погиб Ильдар Дадин, только малая часть всех этих сотен добровольцев, которые погибают в Украине.